творчески, чтобы творчество наше жило, да? Валера, сегодня что там ищем? Короче, ищем 4-й болт. От выпускного коллектора идет гофра. Вот нужно ее открутить. Так, вот, значит, основной повод, по которому собрались, вот эта трещина. Из нее сечет. И, как говорит хозяин, просто уже. Короче, вот эти болты открутили. Раз, два, три. А вот тот очень трудно достать и понять, как его открутить. Все получилось открутить, все болты. Вот такой еще аттракцион. Так, вот этот хомут откручиваем и сможем тогда вот этот кусок трассы отсоединить. Но они сидят и еще не знают, что, скорее всего, в эту дырку не пролезет. Human stories written by a single letter of the alphabet of ages. Many people making empty jingle. Сейчас хуяка там цельная труба. Короче, вот в это окошко все прекрасно вылезло. Так что мои ставки не сыграли. Открутили вот эту одну штуку, перегородку. Вот такую. Все отлично вылезло. Прикинь, тут трещины нет. Болты заменили. Так, задний сайлентблок рычага подвески. Видно, что подорванный. Это правый, это левый.